Всем привет! И снова я с вами, Инна. Здравствуйте. Что стучит, гремит, на пороге стоит? Стучит новый мужчина, знакомство. У кого-то друг просто приятное времяпровождение, исполнение желаний. Гремит. В чем была подвешенная ситуация? Либо вы были на выборе, вы найдете решение, идете вперед, дороги открываются, все замечательно. На пороге стоит женщина, выбор. Если были какие-то тяжелые ситуации с какой-то женщиной, вы найдете выход, либо помиритесь, либо просто знакомство с женщиной, эта женщина вас выведет из плохого состояния в хорошее, и будет все замечательно. Можно сказать, март приятных времяпрепровождений, выхода из сложностей, приятные ощущения.